Утро начинается. Девочки покушали. Так, выдаю ключи начальнику. На, ключи. Ключи же забираю. Загрузить? А Сынок, что, уже все? загрузи мне, на корону жмет. Какое видео? Ой, девочки, не успеваю. Храплю. Где храплю? Мы храпим. Храпим! Девочки, я сегодня храплю. Девочки! Добрый день, девочки. Но сегодня полнейший штиль на море. Кукуруза? Калинка, малинка. Девочки, а что думаете, почему я сегодня осталась здесь на пляже? Потому что я грею ноги. Вот этот парень в плавках белых мне нравится. Мальчишка. Вот люблю такие, когда плавки на мальчишках одеты. Смотрите. Несмотря на загоревшее личико, я мама отличника. На-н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 а. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Принцесса, меньше стресса. Это твой любимый хам, никому тебя не отдам.